Екатерина II, арестанта умертвить, а живого не отдавать. Конная кавалерия шведская с элементами оберхорсинга. Шведы. Да, из прорывов пошли стрельцы и казаки, которых поддержали уже преображенцы. Почему сокол воин-защитник? Именно поэтому. То есть медведь, волк, если получает такой подзатыльник, он потом ни за что не захочет на эту территорию прийти. Здесь и шашлык, видите как. Мои друзья, всем привет-привет! Сегодня я вас привезла в Шлиссельбургскую крепость по рекомендации своей подписчицы из Питера Ларисы. Она мне рекомендовала сюда съездить. Я, конечно, слышала об этой крепости, но никогда здесь не была. И сегодня мы с вами впервые вместе со мной ее посетим. Впервые я, ну а из вас, может, кто-то и был. Про крепость, про достопримечательность расскажу по ходу уже экскурсии. Такой катер нас повезет в крепость. На острове. Остров Ореховый. Крепость Орешек называлась, Шлиссельбургская крепость. Вот видите, какой экскурсовод. 13:20 будет сражение. Да, 13:20. Тут будут сегодня какие-то выступления. Сражение. Ну, сражения, да. И мы посмотрим на это гениальное сооружение, которое считалось совершенным форпостом, совершенной крепостью. Перестраивалась она несколько раз. В 13 веке стены были здесь всего 3 метра высотой, а в 14 уже их довели до 12 метров высотой. Входим в крепость. Да, место, конечно, впечатляет. Кафе? Мы еще не завтракали, рано-рано, два барана. Прибежали, чтобы силы были вам что-то рассказать и показать, надо нам перекусить. Крепость практически была непобедимая. 2 раза всего она переходила к шведам, но ненадолго. Самое главное, я бы хотела сказать из ближайшей истории, что во времена Второй мировой войны так и не смогли немцы захватить эту крепость. Осада длилась 500 дней, и наши бойцы ее не сдали. Если бы так произошло, что фашистской Германии удалось бы захватить эту крепость, то ни о какой дороге жизни речь бы не могла идти, потому что тогда бы просто сомкнулось кольцо блокады, и было бы намного тяжелее жителям Ленинграда выстоять во времена блокады. Ценой своих жизней они спасли жителей города Ленинграда. Когда едешь сюда, с Финляндского вокзала, стоят указатели «Дорога жизни, дорога жизни». Благодаря дороге жизни и моя мама, и моя бабушка остались живы. Прошли крепость насквозь и выходим в кафе. Хотим все-таки позавтракать, а то что-то у меня язык вообще не шевелится. Что тут есть? Тут и суп, и окрошка. Тут можно перекусить в теплом местечке. Видите, как? Здесь и шашлык. Видите, какая красота. Наш завтрак, у Маши драники, а у меня какая-то картофельная баба. Вафля. С мясом, с сыром, с помидорками. Ну, мы поделимся, конечно, то что-то у Маши скромненько очень. И какао. Наш завтрак в Шлиссельбургской крепости. Итак, друзья, берем оглоблю с 2 сторон, под мышку. Вот у нас есть граница одна и вот вторая. Задача вытолкнуть товарища за пределы этой границы так, чтобы он вышел 2 ногами за границу. Вот. Итак, берем 2 руками за оглоблю, упираемся и по команде начинаем тянуть. Давай. Вот, да, можно,
двигаться, ногами перебирать, стоять нельзя, тебя снесут. Вот. И 2 ноги вышли за границу, значит, проиграл. Оп, поехали! Так, давай, держись, ножками работай, хорошо. А мы поддержим наших поединщиков. Да, ну вышло, да, то есть у нас стоп. Что, лошадь скинула тебя, казачка? Я вам сначала свалил. А вот подошли к тюрьме, в которой содержались народовольцы, а старая тюрьма, где сейчас цитадель. Заглянем. Говорят, как было в крайней камере, так было во всех. В каких условиях содержались узники. А сейчас мы идем в старую тюрьму. Она расположена в цитадели. Вот цитадель. Это крепость в крепости. Внутри крепости был ров и очень сильное еще укрепление именно вот этой цитадели. Чтобы наверняка никто не захватил. Здесь хранились продовольствие, вода, патроны. На этом месте в 1943 годах защитники крепости хоронили своих погибших товарищей. На этом месте. А это непосредственно старая тюрьма. Секретный дом. Построен в 1798 году. Был местом заключения декабристов. Здесь содержались революционеры, приговоренные к смертной казни. Также здесь Петр I сюда сослал свою сестру Марию Алексеевну. Декабристы. А это брат Владимира Ленина, Александр Ульянов, который был казнен в Шлиссельбургской крепости. А это вход в шведскую башню, которую построили шведы. Единственное их укрепление, которое было построено шведами. Подгорный алкогольный слой. Как тут интересно. И угнетающе, конечно. Да, место, конечно, особенно тюрьма старая и новая, угнетает. То есть ты думаешь не о воинской славе, а сразу жалко людей, которые там находились в таких условиях ужасных. В плане подготовленности к бою крепость была вершиной инженерной мысли того времени. Помимо общей выносливости конструкции были продуманы многие нюансы, которые делали эту крепость неприступной цитаделью. Стратегическое расположение башен и бойниц создавалось с учетом равномерности ведения огня. В каждой башне были вентиляционные отверстия, окна подачи боеприпасов и легко баррикадируемые входы. Так, а тут что у нас интересно? Мед. А мед откуда у вас? Гатчинский район. Гатчинский. А я бросила дочь и иду посмотреть, где содержался несчастный Иоанн VI, который всю жизнь провел свое в заточении. Самый узник несчастный Иоанн VI, который с младенческих лет до 24 лет провел в заточении в каземате с закрашенным серой краской окном. Я не представляю, как он мог выжить, сохранить рассудок. Когда Екатерина II встречалась с ним, а он был вполне в здравом уме, еще и знал грамоту, кто-то его обучил. Заключен под стражу он был при Елизавете Петровне после переворота, когда она свергла его мать, Анну Леопольдовну, и провел здесь всю свою жизнь. А убит был охранниками при уже Екатерине II. Сейчас должно быть взятие крепости.
Посмотрим на это действо. В официальных прижизненных источниках именуется Иоанном III Антоновичем. То есть счет ведется от первого русского царя Иоанна Грозного. В позднейшей истории установлена традиция именовать его Иоанном VI, считая от Ивана Калиты. Вот, Екатерина II арестанта умертвить, а живого не отдавать. Жалко, жалко. Очень интересный факт из истории Иоанна VI – это то, что отец его, Антон Ульрих, он отказался уехать в Европу, когда случился переворот, и Елизавета пришла к власти, дочь Петра. Она сослала всю семью, но Антону Ульриху предложила выехать в Европу. И несмотря на то, что брак был не по любви, монаршеским повелением был заключен союз между племянницей Анны Иоанновны и Антоном Ульрихом, но он все равно отказался и остался со своей семьей. Решил разделить свою судьбу своей семьи, несмотря на то, что у него была возможность выехать в Европу. Вот, посмотрите, ранет. Маленькие райские яблочки. Какие. Я последний раз ранет видела только в Сибири. Если это ранет, сейчас попробуем. Угу. Маш, иди попробуем. Райское яблочко. Какие вкусные, такие кисло-сладкие, обалденные. Да? Райские яблочки. Супостаты, землю русскую топчат! Прогнать собак! Как вас задержали? Блестяще! И вот наступает уже дозорный отряд рядовых войск, регулярных войск преображенцев. Но поскольку нету уже часовых, никто не видит. Ох ты! Шведы были засланы сплох, но успевают хотя бы спрятаться за столы. Напоминаю, что шведы все-таки профессиональные воины, их достаточно нелегко взять врасплох, хотя это возможно. Да, перестрелка в то время тоже была неспешная, ружья заряжались не так часто. Профессиональный воин, а в одиночку может сделать 2-3 выстрела в минуту. Пушкари! Прикрыть преображенцев! Но вот видите, перестрелка не привела ни к какому результату, что и туда, что в одну сторону, что в другую сторону. Тем более, что несмотря на то, что шведов меньше, они за укреплениями. Продолжается стрелковый бой, но уже при поддержке артиллерии. Пошла рукопашная, но, скорее всего, шведы, они прекрасно владеют холодным оружием. Смогут ли отбиться? Идут в ход лопаты, сабли, все, что подряд, все, что нашли. И шведы, да, вынуждены отступать за линию мантилетов, прикрываясь стрелковым оружием. Вот поработала артиллерия. Потом дальше выживалось это, чтобы больше напор. Потом, о, смотрите, все-таки была разрушена одна из укрепленных точек. Из стен, да, и прорыв пошли стрельцы и казаки, которых поддержали уже преображенцы. Смогут ли они в этот раз сейчас прорвать? Или все-таки опять придется отступать назад? Но шведов становится все меньше и меньше. Давайте поддержим русских воинов! Ура! И это Виктория! Берут в плен шведского капитана. Уважаемые клубы участники, прошу вас делать построение.
А наши участники строятся. Одну ремарочку, чтобы вас не удивляла концовка. Дело в том, что в то время абсолютно нормально считалось служить не государству, а конкретно государю, руководителю страны. Поэтому личная присяга была важнее факта рождения в какой-то из стран. Именно поэтому русское государство с удовольствием принимало на службу шведов, немцев, венгров, вообще кого угодно, если это были действительно профессионалы. Очень известный товарищ шотландец, который послужил у нескольких государств на службе, именуется Патрик Гордон. Его дневники тоже можно на самом деле найти и почитать. Очень интересно, рекомендую. Изначально также был взят в плен русскими войсками, потом перешел на службу. И дослужился до полного генерала, это фактически маршальская должность. Стал одним из основных сподвижников Петра I, который на момент юности Петра обучал его премудростям военного дела. Контузия прошла, она стояла с той стороны. И когда из пушки полили, то вдруг попадут, а вдруг попадут. В ушах так зинь. Здравствуйте, дорогие друзья! Да, мы тоже вас приветствуем, машем крылами в лице сокола пустельги, маленького, но отличного такого ловца. Кстати, самая популярная хищная птица из соколиных. Такой красивый. И носит она определенную роль, закрывает птице глаза, чтобы та спокойно сидела, никого не видела, не обращала внимания на внешний мир, отдыхает тем самым и занимаясь какими-то своими внутренними переживаниями. Как я говорю, сидит в нирване, медитирует в этот момент. Почему сокол воин-защитник? Он защищает свою вотчину, свою крепость от всех. Сам там не охотится, а другие ему платят добром. Если приходит враг, лиса, куница или прилетает кто-то, они оповещают сразу криком. И сокол, где бы ни был, прилетает и своими острющими когтями вот этими. Емы, два задних, вот, поближе подойду, два задних когтя у сокола, называются емы. Вот именно ими наносятся смертельные удары, как шашкой рассекает он добычу на огромной скорости. Плюс масса тела, там килограммы больше. То есть медведь, волк, если получает такой подзатыльник, он потом ни за что не захочет на эту территорию прийти. Вот. Ну и следующее оружие у сокола, помимо когтя, это клюв. Тоже посмотрите внимательно, клюв, ноздри. Сразу анатомию посмотрим внимательно. Клюв зазубренный, ступенькой такой. Это ступенька для того, чтобы гуманно умерщвлять добычу сразу. Только птицы открыли глаза, сразу она начала сканировать пространство, всматриваться в каждого. И смотрите вообще, что тут происходит, чем можно полакомиться. Она быстро это смекает. И, конечно же, находит, если там что-то есть. Что-то он на тебя все время, Маша, оглядывается. Сюда. Вот по свистку, я свистнул, все, уже надо выкидывать. Я уже по свистку, я высвистнул, вы выкидываете. Надо скинуть балласт. Ничего, держите. Наводим сверху. Да. Еще что-нибудь подтягиваем. Ну и все, теперь уже разворачивайтесь, уже подходите к нам. Кушает девочка, красивая. Самки у них крупнее, чем самцы. Да, мы слушали, большая. вы рассказывали. Нет. Какая? Это 1,5 килограмма весит сейчас. Командиры полков все подошли. Мне кажется, кого-то не хватает еще. Хорошо, пока у нас остальные командиры доходят, я приглашаю представить свои полки, кого вы набираете. Стрельцы. Высокие, рослые, от 12 лет. Преображенцы, Преображенский полк, мушкетеры. Конная кавалерия шведская. Возраст от 7 до 12 лет. С элементами хобби-хорсинга. Будем перепрыгивать через убитых русских.
Сердце королевских пикинеров. Приглашаются только взрослые бойцы, которые спокойно удержат одной рукой тяжелую пехотную пику. Шведы уже себе набрали армию. Теперь набирают русские войска. Сейчас. Уважаемые друзья, сейчас здесь состоится потешное сражение всех тех, кто прошел русский набор. Да, у нас есть историческая подоплека, что войска Петра I в 1702 году штурмовали эту крепость, конкретно эту крепость. И они, причем штурмовали ее не через ворота, а со стороны Шлиссельбурга. Русское войско, приветствуем его! Обычно разговариваю про шведское. В первую очередь в русских полках это преображенцы. Преображенцы лучшие воины Петра, самые надежные, самые опытные. Здесь у нас вторая рота мушкетерская. Приветствуем их! Прославленная первая рота. Обратите внимание, при одинаковой форме отличаются цветом знамен. Здесь гренадеры третьей роты Семеновского полка. У них уже другая форма и другие задачи. И, конечно же, здесь старые части, еще не до конца отреформированной армии, стрелецкие полки. Приветствую стрельцов! Кроме того, на стороне русских войск мощный артиллерийский парк. Вы знаете, что Петр I поставил более 180 орудий со стороны Шлиссельбурга, которые несколько дней вели постоянный обстрел крепости. Петр I сам был артиллеристом. Осадные полки должны привлечь Шведы. несколько раз сам гарнизон. Дальше, по правому флангу, приветствуем отважных зарубщиков-рукопашников, которые в первую очередь идут во встречный бой. Приветствуем вас! Пора брать эту крепость. Повелеваю провести переговоры. Переговорщики, вперед! Государь отправил на переговоры. Государь не хочет излишней крови и предлагает шведам сдаться. В то время абсолютно нормально было, когда гарнизон выходил со всей славой, с развернутыми оружиями, с знаменами, с оружием, с пушками, а крепость оставалась противником. В этом не было позора, это было абсолютно нормально для того эпохи. Когда должна решаться судьба Отечества нашего, и не должны вы помышлять, будто бы сражаетесь за Петра, но за государство Петру врученное, за род наш, за Отечество, за веру нашу православную и церковь. И пускай вас не пугает слава неприятеля, будто бы непобедимого. Это ложь, вы сами об этом знаете. Вы своими победами сие неоднократно доказывали. Братцы, имейте в сражении перед очами своими правду и Бога, помогающего по вам. А о Петре ведайте, жизнь ему недорога. Только бы жила Россия во славе да процветании, для благосостояния вашего. Разгрызем сей орех! Разгрызем! И разгрызем! Виват государю! Виват! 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 Специально, чтобы движение саперов, все не шумные ребята достаточно. Откуда пошло выражение «тихий сапа»? Сапа — это подгон. Пошел еще один штурм. Еще один приступ. Помогите первой роте! Смотрите, гренадеры, взяв в руки холодное оружие, пошли в атаку. Поддержим гренадеров и русскую пехоту! Смотрите, первая рота преображенцев, судя по всему, делает фланговый обход и заходит в правый фланг. Настоящая баталия. Пики дают преимущество в длине, но как только все переходит в рукопашный бой, здесь абсолютно все меняется. Крепость дана. Друзья, аплодисменты! Воины, благодаря вашему мужеству мы одержали великую победу!
разгрызан! Виват! Воины мои, благодаря вашему мужеству мы одержали великую победу. Зала крепок сей Орехнатый-Бург был, да счастливо разгрызан! Виват! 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 Ну что? Будешь служить царю? Держи. Друзья мои, в конце я хочу напомнить, что государь после, правда, Полтавской уже Виктории сказал свои знаменитые слова. Он сказал благодарность шведам, благодарность учителям. Именно они научили в тяжелых боях русских солдат и офицеров сражаться. Так давайте же поблагодарим всех участников. Спасибо участникам! Ну что сказать вам, господа, на прощание. Я благодарна вам за ваше внимание. Замечательно сегодня провели вечер, вернее день целый, с утра и до вечера. Рекомендую сюда приехать, особенно тем, кто не был здесь никогда, ну и посмотреть на сайте мероприятия. У них есть сайт, я ссылочку оставлю, какие мероприятия проходят. И даже тем, кто здесь и бывал, все равно стоит приехать. Но настолько атмосферное, замечательное место. Спасибо, конечно, моей подписчице Ларисе, что настоятельно рекомендовала посетить Шлиссельбургскую крепость. И вообще изумительно отдохнули, провели время с пользой, окунулись в историю России. Так что всем пока-пока, спасибо и до новых встреч. Thank you.